Здравствуйте, меня зовут Кирилл Икина, я студент второго курса Ростовского медицинского университета. Я представляю вашему вниманию на стихотворение Александра Блока на поле Куликова. Сначала может показаться, что это стихотворение не связано с темой онлайн-фестиваля «Город, в котором я учусь». Но я его выбрал не случайно. Я узнал, что Великая битва русских с войском Золотой Орды проходила в верховье реки Дон. После победы великого князя прозвали Донским. Мне показалось интересным, что река Дон, которую я вижу каждый день здесь, в Ростове-на-Дону, объединяет многие города и берет начало за тысячи километров. И, наконец, я хочу сказать, что это стихотворение позволяет нам взглянуть в прошлое, учить нас тому, что все великие дела начинаются с единства народа. Александр Блок на поле Куликова. Река раскинулась, течет, грустит лениво и моет берега. Над скульной глиной желтого обрыва в степи грустят стада. О, Русь моя, жена моя, до боли нам ясен долгий путь. Наш путь стрелой татарской древней воли пронзил нам грудь. Наш путь степной, наш путь в тоске безбрежной, в твоей тоске, о Русь. И даже в мгли ночной и зарубежной я не боюсь. Пусть ночь домчимся, озарим кострами степную даль. В степном дыму блеснет святое знамя и ханской сабли сталь. И вечный бой покой нам то коснется. Сквозь кровь и пыль летит, летит степная кобылица и мнет кобыль. И нет конца. Мелькают версы, кручи, останови, идут, идут, испуганные тучи. Закат в крови, закат в крови, из сердца кровь струится. Покоя нет, степная кобылица несется вскачь. Спасибо.